Давным-давно люди жили бок о бок вместе с другими существами, в том числе с монстрами. Но потом люди захотели, чтобы мир принадлежал только им, и объявили монстрам войну. Монстров изгнали в горы и запретили им появляться в мире людей. Шло время, в мире монстров началась война, в ходе которой царь был убит, а новый, жестокий и алчный, чтобы укрепить свою власть, перебил всех, кто был предан бывшему властелину. Царица на тот момент ждала наследника. Спасаясь от убийц, посланных новым правителем,